Ну вот, посмотрите, предновогодняя Гагра. Вот у нас солнечно и тепло. Смотрите, как хорошо. Приезжайте встречать Новый год в Абхазии. Приезжайте к нам, у нас гостевой домик прямо на пляже, на берегу моря. Все так замечательно, тепло, солнечно. Вот оно наше самое синее в мире. Сегодня 29 декабря. До Нового года осталось всего 2 денька. Вот видите, вот цветочки цветут, вот красненькие, а там дальше тоже розы цветут. Здесь просто не видно. Так что у нас тепло, вот люди, видите, вот мужчина раздетый идет вот по пляжу. Тепло, даже жарко. Приезжайте, ждем всех в гости.